Значит, вот окончание ветрогенератора, ну почти окончание, еще много доработок есть. Сейчас попробуем посмотреть, как будет работать планетарка. И сколько оно вообще будет вырабатывать напряжение. Ну, плохо будет видно. Вот тут цифры, да, увидишь? Вот так, чтобы было видно хорошо. Давай, будешь держать. Сейчас. А на паузу можно нажать? Сколько показывает? А сейчас? Ну, давай, свети сюда, покажи саму опыт. Это вот при этих 100 вольт? Если нагрузку дать... Почти достать? Вот хорошо. Уже можно, наверное, на тормоз не ставить.